Всем доброго времени суток. Ну, у всех известна эта проблема. Это вот стучащие суппорта. Стучащие суппорта Варгуса. Я видел в интернете много решений. Загинает вот эту пластинку. Ну, по моему мнению, она как бы будет препятствовать потом возвращению этих колодок и будет излишний износ, так скажем. Потом видел, что вот здесь ставят тоже ремень. Ну, как бы для меня это решение тоже было так себе. Тоже думаю, что это... Я, в общем, решил проблему так. Взял обычную спицу велосипедную, просверлил вот здесь на 2 миллиметра отверстие. То есть я замерил, чтобы направляющая не доставала. Чтобы она не доставала. И просто велосипедную спицу вставляем сюда. Вставляем сюда. Она прижимает суппорт, перестает все брякать. Сверлится очень прекрасно скоба. Вот и все. Все решение. Только вот я неправильно отверстие просверлил. Нужно отверстие сверлить так. Вот видите, если его вот так поставлю в неправильную, она встает далеко. Нужно вот так сильно наклонить. Вот. Чтобы она прилегала. Это обычная велосипедная спица. Можно любую столистую проволоку, не знаю, там от зонтика у кого есть там. Ну, в общем, что попадется под руки. Езжу уже так 2 месяца, никакого стука, тишина гробовая. Никому она здесь не мешает. Абсолютно. Стоит себе, никому не мешает. И никакого грохота суппортов. Вот так вся эта конструкция выглядит. Все.